Привет, господа! Как я обещал, продолжение по обзору кубиков для розжига следует. И в данный момент я решил все-таки снять еще одно видео, пока не стемнело, и не дожидаться там какого-то следующего дня. Непонятно будет, что у нас тут с погодой. И не хочется как-то в снег, в дождь снимать видео на улице. Дома как бы, ну, можно тоже снять, но лучше на улице. Итак, на обзоре польские кубики для розжига камина, печей, там, гриля, мангалов и так далее. Сейчас я вам покажу все это дело поближе. Вот, пришли они в такой вот самой картонной, как бы, трубе, как говорится. Вот, можете поставить на паузу, посмотреть описание. Вот тут тоже на русском есть. В принципе, крышечка. И достаточно удобно. Можно, влага не попадает. Так, скрываем. Вот, тут уже все разломано. Не как в предыдущем видео было кубики от белорусов. Самые шоколадные плитки, как говорится. Здесь все в кубиках таких. Но по моим ощущениям, поляки тут особо не заморачивались. В принципе, тоже, вот как и у белорусов, кубик такой прессованный, самый картон, но гораздо легче и не так сильно спрессован. Здесь в упаковке 100 штук. Ради интереса тоже померим. Но, на мой взгляд, размеры такие же. Единственное, по весу будет совсем мизер. Сейчас мы померяем. Так, рулетка здесь. Что у нас тут? Да, 3 сантиметра, 30 миллиметров на 22, как и там было. 22 миллиметра. Толщина тоже сантиметр. Размеры один в один. Единственный, вес совсем легкий. Сейчас я поставлю это самые аптекарские весы. Так, включаем. Так, 0. Что у нас? 5,15. Да ладно. По моим ощущениям легче. Ну, плюс в копилку поляков. Потому что у белорусов 4 грамма. Да. Блин, а по ощущениям легче. Ну и они какие-то такие пыльные, то есть пыль. Не так сильно спрессованные. Хотя размер тот же. Трудно сказать. Ладно. Так, выключаем весы. Так, следующий тест, соответственно, поджигание. Идем на мой мангал. Вот такой он у меня тут уличный. Ложим кубик. Камеру на штатив. Так, достаем часы, чтобы сразу таймер включить. И поджигаем. Ну, замерзла опять зажигалка. Поэтому я газовые зимой не люблю. Ношу с собой бензиновую. Так, пошло. Достаточно быстро подожглось. Так, секундомер я включил. Вот, пошел. Шкварчит, как сало на сковородке. Ну, пламя, в принципе, такое же. Может быть, чуть-чуть больше.
Ну тогда в районе 10 сантиметров пламя. Посмотрим, как оно будет дальше. Вообще неплохой вариант, да, мне нравится. Несмотря на то, что у меня много картона для розжига, тем не менее вот такие кубики могут спасти. Потому что картон тоже непонятно. Я кидаю в камин, поджигаю, вроде как ну, начинает гореть, закрываю дверцу стеклянную и практически сразу же там через полминуты это затухает. Картон сухой. Ну, сейчас люди скажут, да у тебя там, блин, пробка, как говорится, в этом самом в дымоходе, которую нужно вытолкнуть, то есть сжечь газету. Ну, соответственно, пойти еврик потратить на газету. До этого стояла финская печка, вот вы видите на своих экранах вот такая. На высоте 2 метров примерно было ответвление, ну, в сторону в левую, где-то около метр 20, такая строго горизонтальная. Дымоход туда шел по горизонтальной на 90 градусов и уходил в дымоход, в трубу, то есть на крышу. Труба прямая до самого низа, до пола, то есть ну, в районе 5 метров. От козырька трубы до низа 5 метров. Ну, минус 2 метра то, что печка была двухметровая, то есть 3-метровый дымоход. Сейчас стоит камин чугунный. Сразу под 45 градусов идет вывод диаметром 150 миллиметров. И тоже под наклоном идет труба в дымоход в этот. Труба ну, сантиметров 70 под 45 градусов. И выходит дымоход. То есть дальше строго вертикально на крышу. То есть у нас получается ну, в районе 3, ну, 3,5 так где-то дымоход. До козырька, как говорится, трубы. И вроде бы тяга должна быть, но ну, она есть тяга. То есть, если поднести там спичку или какую-то бумажку в камин там занести там, то пламя строго вертикальное, ну не вертикальное, а как бы ну, туда тянет в трубу, в эту 150-ю. Все нормально. Тем не менее, вот как-то разжигается с трудом. Надеюсь, что вот эти кубики помогут. Я сегодня ради интереса попробую. И к описанию к видео добавлю. Видео не буду отдельно делать, просто к описанию видео, под видео напишу, как получилось разжечь камин и лучше ли с этими кубиками, в отличие от простого картона. Так, на часах у нас вот такое время, 4 минуты уже. Неплохо горит. Предыдущий белорусский, как было уже заявлено в видео, 8 минут. Ссылку на предыдущее видео вы сейчас видите в правом верхнем углу. Можете кликнуть и посмотреть. Ну вот начинает пламя немножко затухать. По размеру так, ну, сантиметров 5. То есть верхний слой обгорел. Сейчас идет вовнутрь. Так, уже 4 минуты 40 секунд. Интересно, кто выиграет, белорусы или поляки? По весу выиграли поляки. 100 кубиков, по сколько там было? 5 грамм, 500 грамм. Там, насколько я помню, было 512 грамм за 125 кубиков от белорусов. Ну, по идее, то на то и выходит. Почти. Там количество кубиков больше,
А здесь как бы вес кубика больше. Хотя, ну чисто визуально он гораздо меньше опрессован, чем у белорусские кубики. Ну, не знаю. Так, вот уже пламя такое небольшое, в районе 2 сантиметров, ну, ближе к 3. На часах 6 минут. Так, еще 2 минуты, интересно, продержится или нет? Уже носом шмыгаю, потому что, ну, не простыл, как говорится, но зябко, непривычно холодно, хотя в зимней куртке. Собаку надо начинать домой запускать. На улице холодно ему в будке. Так, уже в районе 1 сантиметра у нас кубик. Так, сейчас я камеру подстрою. Извините, что болтается, ну как есть. На часах 7 минут. Ну, я думаю, минуту продержится еще. Совсем крохотное пламя. Ну, разве что так, для поддержания, как говорится, не штанов, а, ну не знаю, как выразиться. Вот уже дым пошел, сейчас затухнет. На часах у нас вот 7,5. Все, там какой-то маленький огонек, совсем кроха. Сейчас затухнет. Блин, 1 в 1, блин, 8 минут, можно сказать. Ну, что-то там еще пару миллиметров есть. Да, на часах вот 7:50. Ну, 8 минут. Все. Оба кубика по 8 минут. Сейчас интересно немножко растолочь. Да, внутри еще твердое. Сейчас попробую поджечь еще раз зажигалкой. Что, моя зажигалочка? Не хочешь на морозе работать? Эх, зажигалка. Все, надо заводить, как говорится, свои бензиновые. Сейчас, извините, что долгое видео. Попробую зажигалку все-таки завести, прогреть ее. Давай, заводись. Не хочет. Ну, видимо, не судьба, как говорится. Ну, что-то пыхает, но не хочет заводиться. Все, сегодня надо заправить бензиновую зажигалку. Да, пыхает, но не хочет. Надо было во внутренний карман положить. Вот так, ребята, не берите с собой газовые зажигалки куда-то там на охоту, на рыбалку в зимнее время. Можете остаться без огня. В этом плане лучше спички, либо бензиновая зажигалочка. Ну, давай. Пыхает, но не хочет. Руки тоже холодные. Не могу согреть зажигалку.
Вот завелась. И сразу гаснет. Так, потерпите, господа. Сейчас заведется. Сейчас. Так, потрясти немножко газ. Есть у меня еще интересная штука шведского производства. Самый, как его, примус. Всеядный. Ну, для жидкого топлива я имею в виду всеядный. То есть можно там спирт, там галошу. Ну, россияне, я думаю, знают. У нас в Европе такого и нету. Дизель, бензин, все что угодно, любое жидкое топливо. Все, можно как бы заправить баллон и брать там на охоту, на рыбалку. Как-нибудь сделаю обзорчик. Нет, ребята, не судьба. Сори, что отнял ваше время. Не хочет заводиться газозажигалочка английская военная. Хорошая вещь в летнее время. Но вот в зимнее время дело труба. Никак. Не судьба поджечь. Так. Ну, последняя попытка. Завелась. И погасла. Ну, кубик тоже не хочет загораться. В общем, 8 минут, господа, для этого кубика. Как бы вот так. На этом все, господа. Обзоры по кубикам для розжига закончены. Следующих видео не будет. Я имею в виду по кубикам. Другие видео на различные другие темы будут. Следите за анонсом, подписывайтесь, ставьте лайки. Все, всем пока. Теплых выходных.